Всем привет, это опять я. Ну, короче, ребят, сегодня я бы хотел поговорить с вами о Skullbow Runaway и, конечно же, о Метель 2. Разработчики не выпускают Метель 2. Да, сказали, что некоторые люди ушли и не выпускают Метель 2, и больше она, наверное, и не будет. Но год назад все ждали Метель 2. И я думаю, это очень... Даже через год, наверное, я только один вспомнил ютуберов, что забыли все про Метель 2, прям все забыли. И хочется, чтобы ее вернули, сделали. Но разработчик сказал в телеграм-канале, что... Как сказать-то? Что мы не будем делать эту игру, люди ушли, будем создавать новую игру. Это как раз про Skullbow Runaway. Сейчас она хорошая, обновленная, есть практика сложная, не знаю, все есть. Но хочется все равно Метель тоже. У нее оценка выше, потому что у Метели оценка 1.7. А у Skullbow Runaway 4.6. Да, конечно, я про Метель отзыв хороший поставил. Про Skullbow тоже. Но мне кажется, уже надоел этот Skullbow Runaway. Хочется очень-очень сильно посмотреть. Ну, вы поняли, наверное. Фильму Метель 2. Потому что Фрэнк, все его жертвы, ну, вы поняли, кто это, не буду говорить, выбрались. И никто не хотел браться за расследование. Потому что этот человек был сумасшедший, он мог кого-то опять поймать. И никто не хотел. Ну, один, наверное, кто-то захотел все равно. И он специально попался ему. Он выбрался. Ну, наверное, если зайти на канал Linkin Squad, там трейлер был. Какая будет тюрьма. Это было год назад. Это очень-очень жалко, что не будет Метели 2, но все равно. И навсегда всегда она пропадет от нас или же нет. Я хочу, чтобы она вернулась, все будет хорошо, как всегда. И сейчас, если сейчас разработчики сделают Метель 2, то все из Skullbow Runaway уйдут, как же Топси. И также на другом канале другие ютуберы тоже пойдут в Метель 2 проходить тюрьму. Тюрьма это веселее, чем побег от мамы и папы. Потому что там будут немного посложнее, и ты не будешь знать, ты просто будешь веселиться, смеяться. Ты будешь проигрывать. И ты не будешь нервничать, потому что ты первый раз проходишь, ты не знаешь, где чего. И как Skullbow Runaway, но там другое веселье. И так себе. Но про Skullbow Runaway мы все уже знаем. Какие вещи надо делать, мы тоже это все знаем. И уже хочется что-то нового. Но мы не можем, ну, разработчики сделали для нас это новое, но нам это не сильно зашло. Для некоторых, кто уже забросил Skullbow Runaway. Ой, я о чем я говорю? Забросил? Да нет, все же играют. А я вам отвечу вот так вот. Вот все уже, некоторые, даже как я сделал, просто скачали Skullbow Runaway, просто обновляют версии, смотришь, что нового, там как терминал добавили, всякие читы добавили, просто их добывают и больше не играют. И все. И скучно. Только смотрят ютуберов, то же самое повторяют и просто оставляют игру ни с чем. Даже отзыв иногда не ставят. И все. Игра просто уже уходит в небо. Как будто она должна уходить уже. И должна новая уходить. Джокер это уже совсем не то. Это уже так себе игра вообще даже. Там даже, наверное, нету больше 4 отзывов. И 3.
А метель, она самая небесная. Хотя все думают, Скобл Ранавей, но папа тут это у нас уже метель. Ну и вот, как вы думаете, что лучше, метель или Скобл Ранавей? Либо метель 2? Метель 2 это уже, наверное, уже игра богов. Ладно, давайте, всем пока.